спирали идет. По спирали, да. Только с периода. Здоровенький були. Ой, ну, не мы ну, ничего. Ну, Только ну, две, две гранаты. Две гранаты. Вот да, да. ну, тут уже бывает прорываются диверсионные группы сюда. И возможно даже сидит корректировщик, который говорит, что кто-то едет и начинают крыть минами. Жил, трудился на благо Родины. Растил семью. В принципе, это вся моя биография. Служба довольно нелегкая. Как бы кто-то мне говорил, что многие боятся. Нет. Что ребята могут сказать? Что пускай идут, нас тоже надо менять. Мы тоже устали. Все-таки уже стоим и третий месяц здесь. И нервы все равно сдают потихонечку. То есть, все равно, даже если кто-то там Желать как-то или откупляться, или по-больничному. не надо нас тоже менять. Мы же ребят поменяем, и нас тоже Тяжело, тяжело. Ну, каждую каждую ночь свисты, каждую ночь бомбят. Ну, тяжело, конечно. Ну и сами условия, конечно, ну, не очень. Вот это все осколками... Это все была ну, сплошная хорошая стеночка. Вот это все осколками повносило. Ну, что тут говорить, если небольшой осколок, примерно в диаметре 10 сантиметров, 5 сантиметров, он срубает дерево. Ну да, вот. ну, да вот ну, примерно вот, осколок примерно вот такого диаметра. Он срубит вот такое дерево. Это для него, это для него не проблема. То есть все повалено, все. Мы здесь не первые стоим и не последние. И поскорее бы, конечно, прекратилась вся эта война. Не хочется. И здесь люди тоже устали, и мы устали. И Дай Бог, чтобы это все закончилось. Да. Мне жена регулярно присылает ММС. То есть я смотрю, ну, понятное дело, но ну, еще сильнее хочется домой. Намного сильнее. То есть хочется побыстрее увидеть, обнять. Не да. просто должен не хочется никуда идти, не гулять. Я просто хочу побыть с семьей. Можешь привет передать дочке? Дочке? Только не плачь. Ну, я меня за дочку как-то начинается разговор. Я не могу. Люблю вас очень. Побыстрее хочу к вам вернуться. Живым, здоровым. Женки хочу... Сказати, що зайка, жди, я повернусь і все у нас буде добре. Баран у нас був били, хто вже був тут. А? Ну, баран. баран. Талісман, да. так. Ну, його собаки з'їли. <рес> хто не хотів сюди йти, вони сюди не пішли. Вони пооткуплялися. Поняли? От їм це мінус. Ну, Якась трохи в мене є. Гордость. Я готов, вчора ми готували. Що Готували м'ясо. Чоловік приїхав з дому, приготовили м'ясо. Саме ринували навіть один кусочок, хороший, свининки. Здали себе праздник. нам не могут, мы сами. А так стараемся, конечно, под домашней готовить кухню. Борщ, каша. Что у нас? Плов. Борщ, каша, да. Много По помогает. возможности. Волонтеры они нам присылают уже готовый борщ. То есть он засушенный, все он в стиках. Вот это очень помогает. Картошечки нарезали, казанчик на быструю руку. На да, быструю. Очень. С утра. Ну, и довольно очень вкусно. Очень вкусно. Всем нравится. То есть очень вкусно. Извините. <связь> СМС-ки у нас тут со связью плохо. Домой стараемся дозвониться, но редко получается. А что Они переживают, мы переживаем. Они за нас, мы за них. Так и живем, конечно. Хочется побыстрее домой. Хотя бы. Отпуск. Может, хотите кому-то привет передать? Да, привет. Передаю в село Гладосы, Кераврадской области, маме, папе, всем родным, кто меня знает, дочке привет в Черкасскую область. Все, что можно сказать, мы не видим командование. забыла вообще за нас. Нам рассказывают за какую-то зарплату, которую мы еще до сих пор не видели. За что мы здесь сидим, короче, бред такой непонятный. А давай здесь... не жаловаться, лучше скажи, что все классно. Да, все классный. в основном прекрасная да. все хорошо. мы на лице каждое утро посыпаемся. Кормят нас поят только волонтеры, больше никто. Больше никто. Вон сгущенку привезли, тушенку. Кушайте, пожалуйста. Вот это, что, у нас, что нам дает армия все остальное отдела а было, у нас вот это страна наша. Даже Буши раненых теперь возят. Благо... Даже Бланера, раненых волонтер. теперь возим сами. Пригнали нам волонтеры машину, и мы теперь раненых каждый день вывозим на счастье. А раненые здесь каждый день. Каждый день. Ну это крайне получается был пост, да, вообще? Да, мы на передовой. Только не <связь> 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 Они перекрикиваются с сепарами. Мы их слышим, они им включают. Мы там слышим их не Аллах Акбар и всякие. Но ничего, выживем. Мы для этого пришли сюда, чтобы страну свою защитить. вряд ли. Они там психические атаки делают. Психические, психологические атаки, да? Ну, ладно. Да. Да, ну, проезжают, им включают. Укропы, валите отсюда, вот, кричат. Это мы все слышим. И Это каждый день, да, происходит? Они вот пару дней нету. Градами накрыли их успокоились вроде. Вы же кадровый, кадровый военный, да? Нет, нет. Доброволец. Доброволец. А почему, расскажите, почему решили? Ну, ну, ну потому что родину кому-то надо защищать. Если каждый будет считать, что моя хата с краю, то, извините за выражение, тогда что получится. Ну, то есть кому-то что-то делать надо. Всегда кто-то один находится. У нас... Получается, не один, нас много таких. Да, привет, близкие. Очень я за вами всеми скучаю. За мамами, за, за мамой, за дочками, короче, за всеми. За друзьями, за товарищами, за своей работой, за своим коллективом рабочим. Очень-очень хочу обратно быть электриком, короче. Ну, только после этого, когда закончится вот этот весь бред и кошмар, короче, здесь. А раненых много вообще? Да, много. Каждый день? Каждый день и каждую ночь. Поначалу. в основном? По да, в основном ночью. Сегодня... 3. За ночь сегодня трое, да? Ночь? Да, трое Ну, слава богу, что хоть пока ранены Двухсотая редко Но есть В основном трехсот Так и живем Так что всем привет Вот Пусть люди знают Что когда они там отдыхают, гуляют и бесятся Мы тут стоим, чтобы да, и охраняем рубежи нашей Родины. Все, всем спасибо, до свидания.